Всем доброе утро, ребята! Очередной день. Я хочу вот так вот буду держать, чтобы мне удобнее было. Да. Вам всем спасибо за лайки, спасибо за комментарии, спасибо за ваши подписки, спасибо за просмотры. У меня волосы какие-то накрученные стали. Я тут завела их, вот так вот держала, вот, и они волнистые стали. Пуся, как всегда, на своем посту. Да, Пуся? Пуся. Да. На своем посту? Молодец. Наша Пупуся вот здесь. Уливака. Уливака. Привет. Агу. Агу. Привет, моя девочка. Моя красавица девочка. Да, мама? Да, мама? Да. Красавица девочка такая. Да, на улице 2 дня или 3 дня был дождь. Сейчас более-менее, но ветер. А я готовлю яичницу. Вот моя яичница с сыром, с колбасой, с сосисками. Вот такая вкусняшка будет. Сейчас Нину разбужу и покушаем. Ребят, мой завтрак вот такой вкусняшный. Салатные листья добавила и баклажановый салат. Очень вкусно, тень, очень-очень. Нине вчера убрала свою полочку. Ну что ты снимаешь, так не видно. Сигнализация. Вот как красиво получилось у нее все. Значит, тут всякое барахло, которым я не пользуюсь. Вот, включаю тут моих наушников. AirPods, да, уже не работают. Они сломаны, они у меня не заряжаются, они даже не мигают. Значит, испортились. Они одноразовые какие-то пошли. Вроде бы не копейки стоят, а все равно так вот. Угу. Тут всякие ободки. Это мамина. Это крабик. Угу. Я хотела сегодня пойти крабик купить себе. А, ты только из-за этого хотела? Да, еще из-за чего-то. Моя расческа. Уже моя. Удобная, кстати, очень. Тут моя бандана, крем Антошка. Детский крем. Не да. реклама. Ну, очень прикольно. Значит, тут всякое украшение. Ребята, что у меня уборку делать, не делаю, все равно бардак будет. Смотрите, тут. Через неделю так же, да? Так уже бардак, ты не видишь? Вон тут чокер и браслет, что я ношу. Ну и вот раз кольцо и 2 кольца. Ну это не кольцо, конечно, не колечки, но ладно. А тут косметика. Тут я свой лак черный. Тут духи мои. Это тушь, кисточка, помада черная. Не спрашивайте, она почему изуродована так. Ну, и тень. Угу. Молодец, убрала свою полочку. Сейчас нужно ее обратно пихнуть. Это кто здесь так смеется? Это кто здесь так смеется, мама? А? Кто смеется так хорошо? Да? Все, пихнула? Молодец. И крабик нужен. Нужен. Нина собралась к дедушке. На улице очень сильный ветер. Ребят. Лялечку укачивают, что-то она не А укачивается. если вот так я пойду? Не укачиваешься, да? Мама. Угу. Иди как хочешь. Дедушке привет передавай. 2 дня не была из-за дождей, да? Сейчас хоть пойдешь. Угу. С рюкзачком идет. Завтра школа.
А вот здесь копейки лежат, Нин. Вот 5-копеечные здесь. На лифт. А что, одна? А, две? 2, да. Я в прошлый раз пешком поднялась. Что, забыла копейки? Съел. А, ну иногда бывает так, что кушает. Все взяла, ничего не забыла? Нет. Пуся, пойдешь с ней вместе к Масе в гости? У меня здесь бардачок. То убрать надо. Все, одежду слажу. Вот это вот неправильно это сделала. Сложила некрасиво. Два одеяльца. Красотулечка. Все. Все, давай. Тебя провожу. Не надо, я сама. Сама? Ну тогда пока. Пока. Отправляем Нину к дедушке. Ну что, пока? А мусор не хочешь забрать, захватить? Желания нету. Давай. Отдали мусор. Давай. Умничка. Она уже почти моего возраста, моего роста стала. Дедушке привет. Возраста. Роста, да. Давайте. Давай. До вечера. И пошла. Походочкой. Так, а мы заходим. Дверь не закрываю. Сейчас уже 5:30. Ой, эти часы отстают. Да. Здесь 15 минут 6. Или не отстают, надо посмотреть. А не отстают. Ляля спит. Будем делать обед. Обед у нас будет сегодня макарошки с палочками. Наггетсами. Привет, Пуся. Путя. Мяу. А пуфик завязала себе вот такой вот. Он слишком расхлябался, сдавился. Нужно менять новые эти шарики, покупать туда. А взяла, завязала, как этот такой вот твердый пуфик стал. Прикол вообще. Пуся. Ребят, не помню, я говорила вам, не говорила. Я точно не помню. Насчет анализов лялечки, когда мы были в поликлинике, пришли результаты ко мне на телефон. У нас такой сервис, что когда телефонный номер записывают, и имейл записывают. И результаты лабораторного анализа приходят на телефон, оповещение. И вот пришли ко мне результаты группы крови и остальные, общий анализ крови. Так что у нашей лялечки все нормально. Теперь осталось нам сделать то, что я говорила, я уже не помню. Пойти к специалисту, детскому нейропатологу, чтобы он просто посмотрел, консультация, там написано консультация нейропатолога. За то, что она иногда много плачет, я сказала, много плачет. Ну, дети все плачут. И осталось, и все, по-моему, да. Осталось вот это вот, и сделать прививочку нам. Вот так вот. Ребят, у нас вот такие вот сладости вкусные. Папа принес каду. И вот такие вот печеные. Мы уже поели. Было очень вкусно. Фирма. Здесь написано. Бомбора. Бомбора. Очень вкусные, кстати. Не очень сладкие, но вкусные. И када. Када обычная. И да-да-да-дам. Мы Нину подровняли челочку. Красиво такую челочку. Вот такую красавица челочку. Тебе подходит. Йо.
Йоу-йоу. Йоу. Подписончик. Труп Ставьте лайки, кому понравилось. Мне. Ребят, уже вечер. 10 часов вечера. Да. На сегодня все. До следующего видео. Всем пока. Да. Пока-пока.